Всем привет, ребята! С вами я, Никита, и сегодня мы будем играть в метель. Погодите. Сегодня будем играть в метель. Что если вы закрыть, это попугай. Я покажу в следующей серии как получить маску рыбака, а в этой клоуна. Следующий вместе с рыбаком проводный песок. И сегодня буду показывать, как получить маску клоуна. Выбираем голову Эмили. Еще за второй раз перезаписывал видос. Третий. Так, давайте. Гаечный ключ давайте. Найти выход. Вам нужно эту голову пройти быстрее на быстрее 7 минут. И вы получите маску, благодаря которой у вас будет маска. Я не понял. А где ручка? Точно вспомнил, где она может быть. Вот тут. Так. Лом. Этим лом. Наверное... Нет. Что там шумишь? Так, пока что оставляем открыто, чтобы немного больше... Смотри, вот еще. Нужно вернуться обратно в камеру. Быстрее, быстрее! Быстрее, быстрее. Надеюсь, он ничего не заметил. Давай, успел. Есть. Успел, я успел. Хоть бы, я еле успел сейчас. Успел. Я прям успел, точно. Я успел, он сейчас будет нести маску. Погоди-ка. Его прям не видно, его только руку видно. Не обращайте на это внимания. Просто не обращайте, что на приходят там. И видите, он посол уже Алану, который там наверху немного. Он писал отдавать ему вот эту рукоять. Я уже хочу... Не знаю, сколько серий по метель у нас будет. Ну, надеюсь, что вы тоже научитесь играть. Потому что я вам могу рассказать историю когда-нибудь. Как я скачивал метель, сливался один раз и сразу... А где маньяк? Ушел? А, он ушел уже. Так. Разрезаем. Тут ничего нету. И тут ключи. От электрощитка. Нога! Блин. За черт! Блин, просто. Вот видя эти капканы бесят уже. Да, я провалил. Что тут у нас? Только под кровать нельзя от него спрятаться. Будет круто бы. Смотрите, я потом себе представлю. А потом создам карту метели как-нибудь и представлю, что у меня все разработано. Типа там. Здесь кто-то был. Попробую как Том сделал, только не делать как вот там его Егор. Просто я так не умею. А это, наверное, надо делать через компьютер. А компа у меня нету. Только телефон, с которого я сейчас играю в метель. Так. Хватит, тура. Нет. Что там шумит? Ну да, там кусачки. Кусачки. Предохранитель. Если что, смотрите, если вы, например, в первой голове разбили стену, и вот если вы, например, уродили вот, в первой голове в ванне вот эту фигню, и раковина была, да, у вас из кирка, если вы разбьете
стену, будет двойной зум, из-за которого маньяк сразу скажет «ага» и побежит за нами. Вроде все. Йоу, сука, блин. Ай! Давайте. Хупа! Остается призвать лифт. Ой. Вот так делать 24 люмина. Блин! Вот что делать? Где ведро? Блин! Подписчики. Мне сейчас придется капец потрудиться. Немножечко. Когда я это сделаю, как-то вернусь на связь. Все, подписчики, я это сделал, я уже заволновался, надеюсь, он ничего не заметит. Куда он? Куда он? У меня вопрос, куда он пошел? Так, погоди-ка, погоди-ка. Вот зачем он сейчас снова мог бы как-то посмотреть? Нет? Фух, я уже думал, он меня спалил. Просто тогда кажется, что он меня спалил, а иногда реально палят. Я слышу, просто бьется сердце. У меня просто сердце. Вы видели, чуть на капкан не... Я чуть на капкан не наступил. Фу! Нет. Давайте просто заберем этот эликсир, но не будем его использовать. Ну просто. И за что кто не знает, что будет, если... Смотрите, вы думаете, он сейчас зайдет туда, меня спалит. Ну нет, он... И слушает шум. И вот такой, что за шум? Да? Кто это там шумит? Да, вот. Это там он сейчас шумит. А вот, который сейчас будет нас спасать. Видите? Что, он Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да. Я согласен с тобой. Это явно Если кто-то псих. будет проходить мимо. Сейчас тут скажет... Открывай дверь. Фух, подписчиков, я уже не знаю, какой я просильный. Я, наверное, уже прошел на все возможные способы, но есть еще один способ, как пройти четвертую голову быстрее, как тот где делал. Ага! Где ты, Черт возьми! Да, будет у меня всегда время записывать видео, потому что я часто гуляю. Наверное, больше не смогу. Ну, Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. да, давай! Давай! Вот когда будет тут, уже просто тикай. Кто-нибудь помогите! Помогите! Погоди, сейчас открою. Быстрее! Давай, бегом. Давай, давай, да! Смотрите, дальше вот так наклоняетесь к стеночке и идете до конца. Вот так делаем. И все, вы получаете маску клоуна, которая у меня получена. Вот главное вам пройти. Можно еще другим способом, но я уже следующий способ покажу в другой серии. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока!